Did you hear that? Итак, друзья, Чайзер, маркообраз, 6-го поколения, последний рестайл, все клево. Но как добиться из простого автомобиля, простого седана, добиться интересного автомобиля? Залог успеха в чем? Что вы первым делом видите? Вы видите, естественно, покраску. Он был серебристым. Стал красным. Красное яблоко, классный цвет. Согласен? Согласен. Выделяйтесь потока, выделяйтесь. Это залог успеха. Далее поехали. Диски с полочкой, все как подобает, чтобы блестело. Вот полка прям, чтобы вот прям вот блестела, понимаете? Это тоже залог успеха. Сейчас вот это проедет мотоцикл. Их много. Сейчас не будет слышно, что я говорю. Быстрее, пожалуйста, быстрее проезжаем, не останавливаемся, поехали. Итак, третий факт, это, естественно, посадочка. Посадочка, стиль, заваленные колеса, все дела. Но на этом, конечно же, хозяин не остановится, он продолжит в дальнейшем тоже этому стилю придерживаться, посадит его еще жестче, развал сделает еще больше. То есть, это упирается все уже в более серьезной доработке подвески. Но это все в будущем, надеюсь, мы этот проект в конечном итоге снимем. И самое главное, что вот не оценят пацаны. Вот вы выходите, приехали в Ричпорт, короче, выходишь вот так, да? Закрыл, говоришь: здорово, пацаны, всем поздоровался. Они такие смотрят: блин, братан, да, вот так поздоровался. Блин, братан, что за дела? Что у тебя с чаем? Ты говоришь: что у меня с чаем? Все нормально. Где тонировка, братан? Что за дела? Где надпись Хулинам? Где надпись Pit Hunter? Ты что, братишка? Ты что, не маркообраз? Где GZX Family, там, все дела? Где это все? Нет, пацаны, нет, это стиль. Никто не понимает. На самом деле, серьезно. Мы стояли, снимали машину стоячую, и просто люди подходили: блин, братан, тебе тонировки не хватает. Отвечаю: вот тонировка все решает. Короче, для пацанов тонировка вообще все решает. На самом деле нет, это японский стиль, все клево, все классно. И этим вы выделяетесь с потока тем, что вы стандартный, вы стоковый, никакого колхоза. Вот такие чайзеры, помнишь, мы сняли же чайзера? Ты это ставишь кадр же обязательно. Вот, смотри, чайзер есть. Вот, смотри, поверись, смотри, как должен выглядеть чайзер. Вот это чайзер. Вот это классика. Вот это не классика. Вот такие чайзеры — это колхоз. А вот это чайзер — это отличная тачка, серьезно. Вот даже если бы он был двухлитровым, он был бы все равно крутым, потому что он выделился бы с потока, вы бы ехали и наслаждались тем, что вы радуете окружающих, вы радуете прохожих, вы всех радуете, короче. Вы делали из-за маркообраза клевый автомобиль. Пошли в салон. В общем, ребят, чайзер, соточка, турик, эска, рестайл, все дела, да? В общем, естественно, все знают салон турика, это вот эти полосочки, да, вот это вот ручник на правильном месте, естественно. Это должно быть. ТРК, там, туда-сюда, короче, антизанос, антиюз, змеечка, как без змеечки, под этот карбон, короче, вставочка. На самом деле четкий салон, спору нет, я вообще не имею ничего против салона турика, потому что он реально крутой. Вот серьезно, вот обычный салон, да, вот ручник, вот этот, не ручник, а ножник, а вот все правильно, короче, все по-пацански. Вот единственное, что не хватает, да, в этой комплектации, это метлы сзади и люка. Это как бы вещи такие, как бы спорные, нужны ли они вообще. просто для общего, как бы все думают: это точно эска. А так некоторые не понимают, что это эска. И еще интересный факт в том, что здесь стоит пятиступенчатый автомат. То есть это редкая вещь на самом деле, насколько я знаю. И реально удобно. По городу эта машина используется каждый день, ездите на работу, там, домой и так далее. То есть, используется как обычный автомобиль, да, как я уже говорил. Но с пятиступенчатым автоматом вам добавляет это экономии, потому что реально с пятиступенчатым автоматом вы в городе будете потреблять около 12-13 литров на сотню. Это, в принципе, нормальный расход для 2,5-литровой швядной шестерки, мать твою. Это серьезно. И, кстати, о ней пойдем к капоту посмотрим. Может, кто-то не видел мотор 1JZGE? Пошли. Кто не знает, а может многие не знают, это 1JZGE, он же Gillette. Но это не Gillette Mach 3 Turbo, это просто Gillette. Не хватает колы, кулек там скажут, турбо и бурбо, все дела. Но, как я уже сказал, это 2,5-литровый обычный автомобиль для обычных людей, для обычной эксплуатации. Очень надежно, о нем куча всего. Я не буду ничего о нем говорить, вы все о нем прекрасно сами знаете. Отличный мотор, спору нет. Поехали. On fires.
в салон Чайзера, а многие пацаны как бы садятся сюда в Чайзер как бы каждый день, да, ну это же машина очень популярна на Дальнем Востоке, маркообраз и прочее. Ну, естественно, баночка, ну это как бы по классике. Я ничего не имею против банок. Ну, я имею против банок очень громких, но здесь такая приятный басистый звук, в принципе, он не мешает. По городу, да, с такой посадочкой, да, вы чувствуете некий дискомфорт. Машина как будто едет, колеса, ну, это стиль. Ради этого стоит немножко потерпеть, может быть. Ну, ради этого вообще стоит что-либо делать, потому что ты хочешь сделать из обычного седана простого интересный автомобиль. И это реально радует, потому что я очень респектую хозяину таких вещей, потому что, ну, реально, вот обычно все... Ой, мама, какие тормоза, слишком не привык еще. Все марководы, маркообразниководы, короче, они все делают из машин, ну, реально, вот, очень мало людей, которые добиваются более стандартного вида, чтобы он был стандартным, но в то же время очень хорошо выглядел. Вот, например, ARV, который мы сняли, ну, он реально был прекрасен. Вот спору нет. Вот если бы все машины маркообраза такими были, это было бы, ну, что-то просто чума. Вот серьезно. А в основном все же как? Сел пацанчик, это же реально пацанская тачка. Как бы берет пацанчик за 250 тысяч рублей чая на 2,5. Естественно, он уже его взял в состоянии таком, что за ним надо, конечно же, немножко как бы руки приложить. Это естественно, без этого никак. И начинает на нем просто вставить банку, вжаривать. Там все насует туда, что не нужно, и, как я уже говорю, наклеечки, тонироваться в хлам и так далее. И вот он поливает и думает, что он король жизни. Нет, на самом деле это все портит. Ну, по-моему, у всех, конечно, разные вкусы, о вкусах я не буду спорить, но лично мое мнение, это реально портит. А вот этот автомобиль, то есть вы сделали из реально простого автомобиля, которых миллионы, вот реально миллионы, сделали интересный автомобиль, который привлекает взгляд, который интересен многим. Потому что все же любят маркообразов. Все пацаны любят, это же чай, мать моя, типа такого. Кто-то реально до сих пор хочет, хоть они и старые, но они до сих пор с тем шармом, с тем чувством такого, знаете, приятной машины. Надежной, приятной, удобной. Вы можете на нем поехать, да куда угодно вы можете на нем поехать на самом деле. Потому что он низкий, там в нем много подвески. Да, все знают о его слабых местах подвески. Все знают о каких-то, может, мелких вещах в двигателе. Все они все это знают, но машина сама очень приятна. А когда вы сделали такой автомобиль, который привлекает взгляд, который реально круто выглядит, это в 30, в 40, 50 раз лучше, чем просто чай. Вот и все. Так что, ребят, у кого есть просто стандартный Чайзер, Креста, Марк, неважно, просто стандартный, вот он из-под дедушки на 16 колесиках, там, родных, да, и так далее. Сделайте из него конфетку, как здесь. Да, это стоит дорого. Тут вот человек сам, хозяин, сказал, что вот это все ему обошлось 175 тысяч рублей. То есть машина стоит, грубо говоря, 300-350. А эта машина реально полная пошлина, все дела. Ну, то есть вообще, как бы заморочь кости целые, не распил ни на вкус, ни на каркас, там лалас, тралалас, там не из-под перекупа. Короче, тачка реально клевая с самого начала. И он вложил в нее 175 тысяч, чтобы она выглядела бесподобно. Вот реально, не побоюсь слова, бесподобный вид для Чайзера. Вот 100% говорю вам. Так что, ребят, я думаю, стоит на этом закончить, подытожить видео. Не переключайтесь. Итог, пацаны. Автомобиль из миллионов экземпляров превращается в такую вещь штучную, в такую конфеточку, которую просто не найдете себе подобных просто. Все машины проекта такие, они по-своему уникальны, и это не может не радовать. Это радует всех. Просто глаза радуются, когда ты видишь такие автомобили в потоке. И не важно, что там будет стоять дизель, 1.8, двушка, всем пофиг, это никто не видит. Самое главное, как это выглядит в потоке, выглядит на стоянке, да и вообще, в принципе, как это все выглядит. Так что подписывайтесь на канал, ставьте лайки, красьте свои Чайзеры, кресты, марки и все. Всем, ребят, пока. Сука, блядь.